На конкурс дети читают стихи. Лексика Дианы. У лукоморья дуб зеленый. Из поэмы Руслан и Людмила. Александр Сергеевич Пушкин. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый, все ходит под себе кругом. Идет направо, петь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит, без окон, без дверей. Там лес и дол видений полны, там о заре прихлынут волны. На брег песчаный и пустой, и 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабой-ягой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там и русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый. Под ним сидел, и кот ученый своей мне сказки говорил. А ну я помню, сказку эту поведаю теперь тебе свету.